Давай, давай, проходишь. Как удобно. А, это еще наши идут? Нифига себе. Слушай, я еще не вижу те, которые это самое. Которые за нами пошли? А. Ничего себе. Партия. Я не блогер. Не, я просто снимаю, чтобы потом Блин, ну я пересматривать. облизывалась, конечно, на вашу еду. Чем? Облизывалась на вашу. Нет, я сейчас буду сидеть, слушать. Мы не идем. Машина отогнали туда, машина там. Они не все равно как шорты. И те же рова Киева. Кстати, самые интересные Нормально. Ну здесь, блин, тупак такой. Поезд взрывник страшно. Темно, конечно. Вот, это я могу себе позволить есть сладкое всегда, потому что постоянно ходишь. В выходные ходишь. Я говорю, я как чукча снимаю. А вон они там. Вон они, рядышком совсем. И поэтому, если, например, ущелье реки прорезает, как пирог, здесь у нас совсем небольшой такой привал, буквально на 5 минут. Откуда, что ли, прыгаешь? Не надо прыгать. И вот так. Ребята, здесь у нас большой финишный привал. Это...
фоточки чуть-чуть совсем. Короче, едем мы тут такие в каких местах. Вот тут птичка спит. И мы тут ей мешаем спать. Вау. Короче, это недалеко от Эйлата. Самое интересное не заехать в тупик, потому что хрен мы тут развернемся. Ой, Там это вообще точно. как-то узко, Да уж точно. узковато. Вау. Ой-ой-ой, не, слушай, мы тут, наверное, не проедем. Я думаю, проедем. Офигеть. Как думаешь? Может, что-то выйдет хотя бы? Хочешь? Давай вы. Офигеть. Сверни зеркала, наверное. Угу. Жесть какая. Короче, тут был очень крутой подъем. Наша машина скатилась вниз, она заглохла. Короче, честно, не знаю, что дальше делать. Надеюсь, отсюда выберемся сегодня. Ура! Наш спасителю. Стой. Ты опять сейчас заедешь. Колеса вправо. Фух, останемся здесь, наверное, на ночь. Не знаем где. Но как-то придется тут заночевать.
Давай, давай, потихоньку. Давай, давай, проходишь. Мы на границе с Египтом. Причем, видишь, вот тут она реально вымывала. Это была одна гора, может быть, но она потом раскрылась. Ну видел, как тут прикольно? Нет, тут ты первый, и меня снимешь сверху. Войти. Это же отличное 3-секундное видео. Конечно, никто не снимает такие видюшки. Да, ты смогла. Просто что мы не прошли вообще. То есть мы находимся сейчас в России. Розовые мелки. Ну, или на слои, да. Сегодня стартует курс продвижения Инстаграм по-новому, но пока что я блуждаю в очень красивых местах в Уилате. Это Красный каньон. Сегодня обязательно вернусь домой и начну делать первое задание.
Козочки, козочки. Они еще не догадываются, что у меня есть почта. Прямо вот так, Лиза, да? Ага. Молился у всех субботу, у него четверг. Всех. Так удобно здесь. Зажигается свет. Так она ложилась на ступеньки, ползла. Если это... Ну тогда надо сейчас быстро все вот это вот упаковать. Ну, потихо соберем, пока там наружный ключик кипятит. Пуська, слышала? Что? Надо вещи Ехать туда сколько получается, поэтому ехать нормально. заправиться, надо будет. Это минут Там минут 40. до обратно заправка. Ну, как раз получится, если мы все успеем, то просто. Можешь ее в машине оставить, так развернутое. Правильно. Просто возить в машине. Костя, нам фонарики не нужны будут? Возьми на всякий случай. Там последняя пища. Я давно не видел твою красную тюбетейку впереди. Ай! Лена! Костя, куда, где могила сама? Куда мы идем? Здесь? Ну ты, ну сейчас я... Когда ты тут отдохнешь, тогда темненько. Ой, слушай, Елизавета, точно, хорошая идея. Давай меня заснимем такого. Никто не поверит. Смешно. Как уже сказал, она без меня переживает. Чего ты ожидал? Она как бы деспо, но она там через типичный. Так, а что там будет в этом бонусе? Не знаю, я ни разу не ходил. Понятно. Вместе будете кости. Первое. Эй! О, вон. Видно от нас? Где? Да, это кофточка.
фотоаппарат лучше дам. Костя, Паш, давайте я к вам иду. Солнце красота. Я как? Что там писать? Да, вдоль ограды. Снаружи вдоль ограды. Какие вы там молодцы наверху. Самое прикольное. Да, еще есть дорожка. Тяжело? Страшно? Это что вас не помучить? Лучше ты сюда залезла, во-первых, там за колючим кустом, не слева, не справа от колючего куста. Там весь вид. Дело размера был. Тут как все женщины ходят, я не понимаю, девушки. Какой